Пушка. Всем привет, дорогие друзья. Всем привет, дорогие друзья. Вы на канале Ахмешин. И сегодня мы будем скидывать бабосики с крыши, нахуй. Погнали. Мы приехали на то здание. Ну, сейчас будем подниматься. Вон оно. 15-16 этажей. Мы просто считать не очень умеем. Сейчас будет пушка. Все, мы, короче, там пробрались, там это охрана, бабушки, дедушки были. Выключай камеру. Тут просто есть разные дядьки, которые охраняют этот дом. Сейчас оттуда полетят купюры, он где-то вот, вон оттуда вот где-то вот оттуда, вот видите они вон. Мы разрушили все сами, положили всему конец. Без тебя все пусто, мир замер. Море фонтан брошенных камней. Ты колючая, как кровь. Лифт для слабаков. Мы красивые, как они. Тебя берут, ранятся и бросят. Эти душевные. Мы идем на 15 вроде. Я потерял свой дар речи. Молил Бога с тобой. Все, вы добежали. Не, на самом деле реально страшновато. Я думал, ты будет по открытию. Я хотел вот так вот деньги скинуть. Еще такого. Так вот бабки. Конечно же, не настоящий, что. Я что, долбой, что ли, настоящий? Я лучше на контент бы потратил. Я не забуду твою улыбку, и холод так чипко пойдет по душе. Тебя повсюду искать ошибка, и глаза наживкой оказались уже. Все сделали. Твою улыбку, и холод так чипко пойдет по душе. Тебя повсюду искать ошибка, и глаза наживкой оказались уже. Где-то вон там, вон они валяются, вон. Вон даже дедушки собирают их. Твою улыбку, и холод так чипко пойдет по душе. Тебя повсюду